Данное видео представляет собой видеозарисовки моего похода, который состоялся 26 апреля, а также 21 мая 2023 года. Посещал я окрестности Петербурга, а именно станцию Старая Мозина, и от нее прошел пешком почти до Павловска, до долины реки Поповки, приблизительно 30 километров. Решил я снять эти видео, потому что на моем пути было очень много дотов, разных дотов старых времен войны. И в интернете видео я не нашел каких-то дотов. Я, правда, много прям не искал, но каких-то я не нашел. Вот, и поэтому я решил просто в свои походные будни, так сказать, зарисовки, вот, то, что я посетил, каждую достопримечательность снять на видео. Может быть, кому-то это будет интересно. Сейчас я кратко расскажу о своем походе, и дальше будут представлены непосредственно видеозарисовки из похода. Этот день выдался очень жарким, было плюс 21 градус по прогнозу погоды, безумно жарко. Я вышел на станции Старая Мозина и первым делом посетил несколько немецких табруков, вот, это небольших дотов. Вот они здесь, эти доты. На карте OpenStreetMap, на открытой карте, они все достопримечательности, которые я посетил, они все туда добавлены. Затем я пошел и начал посещать доты Красногвардейского укрепрайона, или вот Колпинского. Также Слуцкого укрепрайона. Слуцк — это Павловск, раньше назывался. Красногвардейск — это Гатчина. Вот, и вот это наши советские доты, строили их люди. Они принимали участие в войне. Около некоторых дотов погибли, люди, защищая их. Очень такие места исторические. И эти большинство из них ужасно заброшены. Вот, заброшены, прям почти в дебрях стоят. И это, конечно, нехорошо. И вот, надеюсь, что больше людей это увидят и посетят также их. Потом я посетил братскую могилу, много братских могил. Все, я шел вдоль реки Ижоры. Вот, вдоль трассы, здесь по полю шел, здесь дороги тоже есть, все везде дороги хорошие. Надолбо времен войны посетил, они все заросли, их никто не расчищает. Вот так шел, деревня Покровская, там тоже рядом шел. Сюда ответвился, что посетил Жбот, около станции Андропшина. Ну и потом плавно закончил свой поход вот, в долине реки Поповки, с ним снял красоту. Вот, Евангелическая лютеранская церковь Марии Магдалины очень интересная, загадочная там. У нее история интересная, и там территория кладбища, то есть бывшее кладбище уничтоженное. Вот, это краткая схема похода, и я не успел посетить одну забытую братскую могилу. Сейчас я вобью знак достопримечательности, здесь все достопримечательности обозначатся на карте. Вот, одну братскую могилу, она находится не так далеко от этой реки Поповки, вот здесь, около военного аэродрома Пушкина. Вот, я ее посетил уже практически через месяц, 21 мая. Вот, я от Павловска шел, посетил кладбище Павловское, тоже там интересное есть захоронение. Вот я шел по дороге вот до сюда. Тоже здесь бывшая, видимо, деревня была, вот она, братская могила, я ее посетил. Вот, наконец-таки отобразились достопримечательности на карте. Должны подгрузиться их, много-много, вот это вот все. Это только часть достопримечательностей. Вот они всякие, вот жботы, то есть железобетонные небольшие такие огневые точки. Вот, да. Вот это тоже памятник посещал, и все это как бы есть на видео. Один день моего похода. Прошел я много, конечно, очень сильно устал. Поздно сел на автобус, но получил колоссальное удовольствие. Вот, и через месяц закончил. Вот здесь посетил заброшенную братскую могилу, очень загадочную и интересную. Так, теперь вот, чтобы вы познакомились с историей Красногвардейского укрепрайона, советую посетить данный сайт Северной крепости. Очень подробно здесь все написано. Вот карта Красногвардейского укрепрайона.
Также в Википедии, что такое Тобрук. Небольшой совсем немецкий дот. Ну, дотом даже не назовешь. Вот Тобрук. Я их несколько всего посетил в этом походе, но а так в других походах я очень-очень многих посещал. Они тоже, я думаю, будут на Ютубе. Вот. Небольшая информация. Ну, в общем-то и все. Сейчас начнутся мои видеозарисовки. Спасибо за внимание. Немецкий Торбук ДК-7. Вот так он выглядит весной. Сегодня 26 апреля 2023 года. Внутри мусор. Немецкий Торбук ДК-8. Объект военной инженерии. 44 год. Немецкий бункер. Рингштадт ДК-8. Да, я, пожалуй, спускаться не буду. И так видно, что все затоплено и замусорено. Вот написан. 43 год. Какая загадка. Расселенный дом около шоссе. Я, конечно, пожалел, что не взял с собой баллончик шоковый. И вот поэтому и пожалел, блин. Пес, мне, наверное, не войти в этот дом. Хотя так хотелось посталкерить, узнать, что там внутри. Вот подлый. С баллончиком так хорошо идешь, и ты царь. На них прикрикиваешь. Псы для тебя ничто. С баллончика боишься. Надеюсь, он не пойдет за мной. Не, наверное, не пойду. Там второй пес пришел. Какие подлые. Пшт, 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 подлецы. Пшт, пшт, пшт. А это уже советский дот. Дот ВА-8. КРУР. Кронштадтский укрепрайон. Дот 4. Центральный сектор Красногвардейского, точнее Красногвардейского укрепрайона. Красногвардейский он. Гатчина была Красногвардейском. Здесь расчистили его не так давно, здорово. Будет обновлять, наверное, к 9 мая. Ой. Дверь закрыта на замок, как и год назад. Следы от пуль имеются, написано. По приказу командования с боями отходили воины-ополченцы 2-й гвардейской дивизии народного ополчения и другие части, оборонявшие Гатчину. Дот захвачен противником 12-13 сентября 41-го. О тяжелых оборонительных боях защитников в районе моста через реку Ижору напоминает сегодня выщербленный осколками снарядов железобетонный дот. Это из Викимапи информация. Братская могила.
Сколько же у нас братских могил. Еще одна братская могила гражданской войны. Ничего себе. ДОТ КО-4. Красногвардейский укрепрайон. Захвачен противником 13-14 сентября 41-го. Небольшой такой ДОТ. Закрыт на замок. Следы от пули-то или что? Там Ленинград, там Эстония. ДОТ КО-2. Красногвардейский укрепрайон. Захвачен противником 14 сентября 41 года. Разбит массированным обстрелом с фронта. Возможно, уже после захвата немцами этих мест в экспериментальных целях. Фронтальная стенка пробита насквозь. Судя по размерам отверстий, ДОТ обстреливался из пушки на амбразуре, отметины бронебойных снарядов. Вот эти что ли отметины. Вот они. Да. Ничего себе. То есть вот амбразура была. Он был такой полукруглый. И так разбомбили. Дома. Хорошо, что сюда еще можно пройти. И калитки везде открыты. Затоплен. Какая красота в весеннем лесу. Ветреница дубравая растет везде. Запах такой приятный. Красота. На Карельском перешейке еще снег.
Братская могила защитников Дота. Вот он виднеется. Сорок первый год. Артпультбат номер 770. Написано: при захвате деревни или Дота немцы сказали похоронить бойцов, которые защищали Дот, а здесь похоронить их местным жителям. И местные жители это и сделали, здесь похоронили их. Вид хороший здесь, если бы не было порублено деревьев для коттеджного поселка. Дот, код 3. Красногвардейский укрепрайон. Сооружен в июле-августе 41 года. Держали оборону воины-ополченцы 270-го, входившего в состав, находился на рубеже второй линии обороны укрепрайона. Держал под обстрелом шоссе Гатчина-Пушкин, по которому проходило отступление советских войск 11-13 сентября. Вот это получается шоссе. Отступали на Ленинград. Захвачен противником 14 сентября. Обстреливался в лоб прямой наводкой, однако насквозь пробить не смогли. Ага, вот. Возможно, экспериментальные или учебные немецкие стрельбы уже после захвата советской линии обороны. Да. Отдельный артиллерийский пулеметный батальон. Вот он. Поклонимся бойцам. Вид на братскую могилу. Комарьё уже здесь летает. Заброшенный магазин. Все-таки посетим, наверное, сегодня объект. Сталкерский. Старая фанта. Пол провалившийся. Выбитые окна. Хоть бы здесь никого не было. Если не выйти толком. Ладно, назад пойдем. Здесь намного приятнее.
это дорога к Доту. Дот Ко-6. Красногвардейский укрепрайон. Рядом с одинокой ивой, козьей ивой. Центральный сектор. Захвачен 14 сентября. Следы попаданий снарядов малого калибра со всех сторон, кроме лицевой. Ну что ж, это, по-моему, к нему кто-то дорогу сделал современную. Вот на замке. Подлые. Божественно пахнет. Замурованная амбразура. Подлецы замуровали. Дот, в принципе, большой такой. Интересный. Следы попаданий. И все. Здесь он вообще огорожен. Вот. Ниточка. Может, кто-то оттяпал себе этот участок с дотом вместе. Там заброшенная машина, в которой выбито стекло. Машина в хорошем состоянии. Покидаем дот. Машина, скорее всего, не заброшенная, но прикольно выглядит. Хотелось бы, конечно, в нее сесть, но слишком много здесь глаз. Хотя не заброшенная. Заброшенное старье. В них так вкусно пахнет внутри. Внутри, в салоне именно. Вот магазин заброшенный. Такой старинный дом. Деревня Карпикюля рядом. Совсем с этим дотом недалеко, на главной дороге. С виду очень старинный образец старинной застройки, наверное. Ну, какая красота. Дот Ко-5. Кр-Ур. Смотрите, какая красота. Там ингерманландские поселки внизу. А здесь гора. Лес такой загадочный, мрачный. Вон там окопы, траншеи и дот. А вот здесь еще поставили небольшую мемориальную доску прямо на доте, что я считаю как-то не очень. Вот здесь на этом поле, подальше немного где-то в лесочек, какая-то мини-катастрофа произошла в 2021 году. На вертолете. Немного совсем затоплен. Так мне приятно, прохладно. Как хорошо в нем. На улице пекло, плюс 21.
Красота. Рядом с поселком Лукаши присутствуют остатки жботов СЛ-6 и СЛ-9. Слуцко-Колпинский сектор Красногвардейского укрепрайона. Слуцк — это, по-моему, Павловск. Остатки сборной железобетонной пулеметной огневой точки 25-секционного типа. И 8-угольного типа СЛ-9. Старинная запруда, мост какой-то здесь старинный. Несколько блоков. Территория была захвачена 15 сентября. Но это на тот не похоже. Здесь сейчас просто какие-то камни. А вот это вот уже, наверное, будут блоки сейчас от жботов. Трасса там. Ну вот, наверное. Вот они. Вот. А, это камни просто, когда расчищали поле, сюда скинули камни подлецы. Не знали, что здесь был жбот. Вот они, остатки. Вот. Это я нашел кусок. Я не срывал, я нашел кусок тополя цветущего и сейчас нюхаю. Так вкусно пахнет это что-то. Иду я к поселку вдоль поля, и тут какие-то птицы загадочные, красивые какие. Цапли или журавли. Красота. Птицы прилетают. Братская могила воинов РКК на берегу реки Ежора. Виден советский асфальт. В советское время ценили память, чтили, все строили, а сейчас нет, не строят. Разукрашенная трансформаторная будка. Место для пикника на реке Ежора. Старинный загадочный валун. О, солнцезащитные очки. Шелко-женские. Да. Кто-то недавно здесь сделал костер.
Здесь, конечно, вода не такая прозрачная, как в Пудосте, в устье реки Ижоры, но все равно хорошая с виду. Надо бы ножки помочить. Бараки какие-то. Вот еловая аллея к памятнику. Твою мать, как же они меня достали. Аллея загадочная. Все еще смотрит, подлец. Какой Котя. Очень грозно поглядывает. Именно на готове удрать. Уже передние лапы он так настроил, чтобы прыгнуть. Чтобы прыгнуть и удрать. К сожалению, мне его взять на руки не получится. Очень грозный. Я-то их знаю всех. Остановился, главное, и поглядывает. Подлец. А вот еще один. Но это уже лицо совсем не испуганное. Потому что он знает, что он находится в безопасности. А вот это вообще не откликнулся. Спит. Сборная железобетонная пулеметная огневая точка Слуцко-Колпинского сектора Красногвардейского укрепрайона 8-угольного типа. Прикрывала дорогу Слуцк-Красногвардейск. Вот эта дорога получается. Частично разрушен. Нет верхнего яруса блоков крыши. Собрать такой дот, мини-дот, видимо, можно менее чем за час. Детали имеют специальные выступы, как в детском конструкторе, для придания всей конструкции монолитности. Дополнительно конструкция укреплялась вертикальными металлическими штырями. Сам объект особенно интересен с точки зрения демонстрации конструкции и особенно ее крепления. Остались железные штыри или гнезда под них. Так что понятно, как все это собиралось. Выглядит как новое вообще. Вот гвоздик. Ого, что там внутри? Помимо мусора, копатели сюда положили кучу гильз с времен войны. Ну или это патроны, обалдеть, сколько их здесь много. Да уж. Вот так вот здесь все находится с тех времен. Красивое дерево растет.
Братская могила в поселке Пудомяги. Жбот село 4. Караур. Слуцк 4. Поселок Репполово. В зарослях борщевика у дороги. Но весной подойти к нему, в принципе, можно хорошо так. Противотанковые надолбы в поселке Коммунар на реке Ижоре. Тут Ижора уже мутноватая. Вот она, современность, и рядом загадочная история. Эхо войны. Эхо той ужасной войны. Утя. Я думал, что это пруд, а это, оказывается, разлив реки Ижоры. Ну и мы подходим к мемориалу. Запятой здесь не хватает. А там разрушенное здание бумажной фабрики. Ижорская плотина. И вот он, памятник рабочему бумажнику. Советский рабочий с бумагой. Около плотины прямо.
Полно местного населения, аборигенов местных. Умели величественные памятники строить в те времена. Взгляд у него мудрый, величие какое-то. Памятный знак на месте кладбища испанских и немецких военнопленных. Здесь была погребена так называемая голубая дивизия испанская в поселке Коммунар. И вот в середине 90-х установлен этот памятный знак немецкой делегацией. Получается, вон там это было, наверное, где заброшенный школьный сад. Что здесь? А ну-ка, ну да. Ничего такого нету. Монумент эхо войны на территории школы. Набрал воды в хорошем роднике, недалеко от деревни Покровская. Деревня деревни, но вода хорошая, вкусная и чистая. Прозрачная. Братское воинское захоронение в поселке Андропшино. Как хорошо написано. Место даже красивое. Уже, однако, 7 часов вечера. А мне еще нужно много куда успеть. Мы подходим к парку Графская Славянка. И перед нами предстает красивая церковь Святой Великомученицы Екатерины и Рождества Пресвятой Богородицы. Построенная в 1748 году графом Мартыном Карловичем Скавронским.
Ну, конечно, сейчас она уже ужасно перестроена. А левее усадьба Графская Славянка, дача графини Юлии Павловны Самойловой, или же Скавронской. Она у себя здесь устраивала балы, и люди съезжались с Петергофа и с Царского Села, из Павловска на ее балы, а не на царские балы. И царь был недоволен от этого, настолько здесь было шикарно. Потом царь выкупил эту усадьбу, и она перешла с Скавронска на Елагин остров, и там начала устраивать балы, и там тоже к ней приходили много людей. Сейчас она восстановлена и, конечно же, недоступна для простых людей. Вот так у нас все. Архитектор, между прочим, Брюлов. 832-34 год. На этом кладбище Покровском сохранилась одна старая могила. Ну, я не пойду уже, потому что церковь, наверное, закрыта уже. А это старый графский пруд «Восьмерка», в котором связано множество легенд. Будто бы на дне лежат элементы декора дворца, снаряды. Снарядов, кстати, здесь действительно было выкопано много. Сейчас здесь местные гопнички. Вот усадьба. В поселке Динамо, Графская Славянка, мы подошли к интересному зданию. Ольгинский приют, детский приют трудолюбия, школы и мастерские. Было построено в 897 году архитектором Гейслером. 10 ноября 1995 года император Николай II в знаменование рождения дочери великой княжны Ольги повелел учредить на собственные средства в ближайших окрестностях Петербурга особое убежище для презрения детей обоего пола, остающихся в столице без призора и пристанища. Приют открылся 3 ноября 897 года в присутствии императорской четы и членов императорской фамилии. В первый год в нем находилось 15 девочек и 99 мальчиков. Сейчас здесь размещается подростковый молодежный клуб. Интересное здание. И что самое интересное, оно, наверное, не отреставрировано еще. Это здорово. Внутрь заходить не будем. Мы уже у долины реки Поповки, памятник природы, между прочим, и идем к жботу с Л-10. Уже 15 минут 9, заметно похолодало. Мне уже холодно немного. Я ничего не взял. Даже кофту не взял. Красота. Электричка идет на юг из Павловска. Артиллерийский жбот с Л-10. Захвачен 17 сентября.
Каземат. Это не жбот, а каземат. Под артиллерийскую установку. Покрасили как новый. Но вот здесь, наверное, можно сказать, что с военного времени. Долина реки Поповки. Кашка. Я иду туда. Хороший Котя. Котя, Котя. Мяу-мяу. Хороший. Вася. Не бойся. Кися, кися. Кися. Котя, Котя. Кися. Котик. Вид заката потрясный. Ой, а тут все оккупировано котами. Там и здесь просто оккупировано. Ой, котеночек. Хороший Котя. Мама их охраняет. Ничего себе. Ой, ой, сколько вас здесь. Ой. Хороший Котя. Котик. Иди сюда, кися, кися. Вася, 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 Вася. Хороший Котя. Котя. Это папа, наверное. Хотя ты с мамой и с папой. Ой-ой-ой-ой. Ничего себе. Обалдеть. Евангелическая лютеранская церковь Святой Марии Магдалины. Построена в 882-885 году. Архитектор Фомич Видов. А первая деревянная кирха была с 1641 года приблизительно. Очень старая. Там поворот на реку Поповку направо. Сохранилась старинная аллея. Какая старина. И вон там какая загадочная аллея. Как хорошо весной. Кресты здесь монтированы так. Окна заложены. Видно, ее не отреставрировали до конца все-таки. Ощущается вкус такой вечера, аромат божественный. Как хорошо гулять именно допоздна. Кайф.
выхода палеозойских отложений в долине реки Поповка. Ее рекой назвать, конечно, трудно. Такой ручеек. Здесь было видно, что вода была. Вот такой бурный ручеек. Красота какая. Там наверху по карте показано то, что лютеранское кладбище старое. Но на Викимапе его нет. Я попытаюсь узнать. Пороги небольшие здесь. Красота. Красота. И не холодно, тепло. А запах какой. Красота. Ну как бы только вот это вот и все. Вот. Потом вот дорога кончается. С той стороны тропинка есть, но она такая небольшая, следовательно, там уже не на что смотреть. Люди не ходят. Там огороды. Вода здесь теплая, я бы сказал, не ледяная. Для апреля, вот, для весны. Сейчас ноги помыл даже, нормально. Здесь место для пикника хорошее. Было бы это в глухом лесу, здесь было бы в кайф поставить палаточку и засыпать под шум воды. Какая отрада. Только вертолеты здесь летают подлые. Там Пушкинский аэродром рядом какой-то. Недалеко. Рядом с кирхой старое лютеранское кладбище. Вернее, от него уже ничего не осталось. Вот пустырь. Могил нет, по-моему, надгробий. Я же завершаю сегодня свой поход. Часа мне не хватило, не успел посетить еще одно место около аэродрома Пушкинского Капониры и Братскую могилу. В другой раз посещу и склею видео, надеюсь. Там заброшенная воинская часть еще. Вот сейчас иду на остановку автобусную. Люди тоже стоят, ждут левого автобуса. Кирха загадочная. Уже 21:17. Поздно, конечно, уже дойти. 4 километра до туда было идти. До Братской могилы и капониров военных. Поход очень крутой. Весна. Как же хорошо, что весна. Хоть бы памятник какой-то кладбище поставили. Памятник воинам-освободителям Павловска. Красота.
Я наконец завершаю свой поход. Спустя месяц где-то приехал, чтобы посетить несколько объектов. Вот памяти героев мировой войны первой. Памятник около Казанского кладбища. Сейчас посещу Казанское кладбище. Я, по-моему, его уже посещал в детстве. И пойду к братской могиле около взлетно-посадочной полосы, около аэродрома. Сейчас я прямиком из Екатерининского парка иду. Мне туда. На самом кладбище есть еще памятник студентам-медикам, трагически погибшим в Заполярье. Еще есть могила знаменитого литовского поэта и революционера, который погиб в Пушкине. Юлиус Янонис. Я подошел к большой братской могиле. Даже есть место для вечного огня. Совсем рядом находится еще один небольшой мемориал. Погибшим при разминировании Пушкина. Еще один памятный знак бывшей церкви, которая здесь была рядом с обелиском Первой мировой войны. Я иду в лес к заброшенной воинской части. Конечно, не очень хочется, я немного опоздал, потому что сейчас даже на кладбище меня кусали комары, вот. А я одет по-летнему, потому что сейчас очень жарко. Хотя конец мая, аномальная жара у нас, плюс 20. И не знаю, как там, наверное, нельзя будет останавливаться, чтобы меня не закусали. Вот, иду я по дебрям, по такой дороге, и тут авиаремонтный завод. То есть здесь ремонтируют самолеты, вот они какие. Стоят здесь старые, стрёмные. Советские, наверное, еще. Торпеды, как музей, прикольно. Все заброшено.
Дошел я через поле. Более-менее нормально дошел, хоть и неприятно, потому что дороги так таковой не было. Я пробирался почти через открытое поле. Черем кто-то высадил. Вот и братская могила, затерянная в лесу. Там дальше бывшая воинская часть. Не знаю, наверное, не пойду к ней. Потому что какой смысл по такой дороге? Да и там нет ничего интересного. Наверняка все снесли. Вот последняя цель моего путешествия. Города Ленина. Очень хорошая, милая, тихая такая, уютная братская могила. Здесь хорошо, тихо. Не было комаров, но их не так много, в принципе. Здесь вообще было бы здорово. Самое главное, она не испоганена новоделом какой-то реконструкции. Вот хороший, красивый, загадочный советский обелиск стоит. Просто аккуратно выкрашенный, и все. Березы тоже все советское. Красота. Поклонимся бойцам. И пойдем дальше. Домой, наверное, уже все. Рядом находятся обозначенные на карте два небольших капонира, совмещенных. Вот углубление, вот углубление. Либо они относились к аэродрому, либо что-то с войны. Я думал, здесь будет какое-то здание, а это просто лишь углубление. Поэтому не берусь сказать, что это. Здесь крапива и комары, поэтому здесь очень-очень неуютно. Вот. Эти углубления, и все, в принципе. Я пошел по полю уже, все, окончательно туда пошел домой. Так, ну вот, последний раз записываю. Вот это поле, в принципе, дорога хорошая. Кроме вот этой небольшой лужицы, но здесь тоже можно нормально пройти. Ну и все, прямо вот там вот в лесочке, через 700 метров будет братская могила. Красиво, красиво. Вон там аэродром Пушкинский. Ну а здесь на коре мусорка большая и дорога уже назад. Все. Вот так вот.